Хорошо. Он кожаный. Шаман. Кожаный. Кожаный. А вот шаман, да, написано. Догнала меня служба безопасности и спросила, есть ли у меня добро на видеосъемку. Смотрите друг за дружкой, берегите друг друга. Да, там у нас больше никого нет. И не уснешь потом, насмотришься. Чудо-юдо. Ой, а на потолке карта. Ух ты, я не заметила так. На потолке-то карта. Что там, отца пищит что-то? Все проехало? Рюкзак чей? Владик, давай. Рюкзаки забрали? А, то не наша. Ой, какие классные сувениры, смотри. А, тут интересно сразу. Хантейские, да? Да, хантейская. А, нефтяные качалочки. Искусство вот это. А вот мамонты. А, Я люблю Сургут. Я люблю Нефтеюганск. классно. Ой, какие классные. О, дедушка какой. Столько С сувениров. зонтиком. А вот там надо будет пройтись. Дерево желаний? Нет, вот там вот. Ладно, вон за лестницей аж, смотри. Вон, видишь? Смотри, инсталляции вон, хантейские. Пошли поставим. Всем привет, мы с Сургутского аэропорта. Елочка. Дедушка Мороз. Ага. А это кто такие стоят, там человечки? Одинаковые. Ну, что-то там понаставили. Ой, смотри, сани, это олень запряженный. Класс. Думали же, оленьи упряжка. Ну, мы же где? В Хмао, в Югре. Елочка, жаль, не горит. А ну-ка, встань возле оленя, постой. Ой, и дедушка попадает, и олень. Клево. Темно как-то тут, темновато. Ветвистые А рога. вот это что, я не знаю. Вот Там, кто это такие? там что-то можно нажимать, наверное. Ноус. Как думаете, можно, нет? Мне пишут no сигнал. Это Ну, а сенсорная скорее всего, какая-то панель, я так думаю. И что-то сейчас вот эти что за дядьки. В сувенирную лавку надо еще зайти. Там клево, да? Угу. Муксум. Муксум-то рыба, да, вроде? Да. Да, местная рыба. Ой, всякие эти обиходные. Ну, как раньше жили. Ну, некоторые так и живут на стойбище. Ой, шкуры.
деревянные из бересты всякие изделия, кухонная утварь. Такая хантыйская изба. Мгм. А вот лодка хантейская. Так, а тут что, сети вон, сани. А вот написано: Весла, лук, стрелы, нарты. Нарты, Считается, что что это мужские вещи. И действительно, стрелять из лука лесных зверей, управлять лодкой на реке — дело мужское. Но женщины ханты также сильны, смелы и с легкостью управляются с этими вещами. Нарты — традиционное средство передвижения аборигенов севера, в которые запрягают оленей. О, нарты, вот нарты. Хранить продукты, хранить продукты, они, чтобы звери не поели повыше от земли, вот так вот. И хранили продукты. Так полный холодильник не нужен. Ну, типа такого, да. Хантейская красавица. Смотри, бубен. Женщина? Он кожаный. Шаман. Кожаный. Кожаный. А вот шаман, да, написано. А, тихо, я прочитаю. Шаман, представитель среднего мира, единственный из людей, которому доступны сокровенные знания, открыты священные тайны и ритуалы. У шамана есть способности и право общаться к верхнему миру и летать среди духов, а бубен — его средство обращения к жителям верхнего мира. Теперь шаман всегда будет встречать и провожать гостей Югры. Вот так вот. Шаман с бубном. Настоящий, кожаный. Звучит клево. Вот какая-то штука, не знаю. Ловить, может быть, каких-нибудь зверей. Надо тоже бить по ним? А, нет, звука нету. А эта вон лодка называется облас. Обычно облас изготавливают из осины или кедра. Облас из кедра легче и не намокает в воде. Это про вот эту вот лодку написано. Она узкая такая вот. Так, вон еще что-то там. Облас. Да, облас? А я и не знала. Лодка и лодка, да? Мир Суснехум. Это что такое? Сын бога Торума летает по небу, осматривает мир и следит за порядком. Это цапля или кто? Птицы какие-то, наверное, вот эти вот птицы. И вон они сидят. Однажды, пролетая над Сургутской землей, его так восхитила красота, что он захотел спуститься. Мир Суснехум бывает в образе крылатого всадника, а иногда превращается в бобра, гуся или черного лиса. Это вообще какое-то такое, как сказать, образ какой-то, да. Именно последнее обличие сын Бога выбрал для прогулки по нашей земле. Ага, сейчас с нами остается мечта о возвращении в мир Суснехума и надежда, что когда-нибудь он в обличии лиса снова пройдется по нашей земле, сопровождаемый следами из звезд, и принесет на хвосте всем нам великую удачу. Вот так вот. Ой, а тут, смотри, какие красоты. Сувенирная лавка в аэропорту. Что материал? Вот это дерево такое интересное, все в ленточках. Иди на фоне дерева постоим. Иди сюда ко мне. Кашалота. Зуб кашалота, сейчас посмотрим. Иди ко мне сюда. Так, я потом фотку сделаю. Вот читайте. Бивень, мамонта, зуб кашалота. Да, тут же из костей, зеленецкие, они как-то... Цена-то 20 тысяч, не хухры-мухры. И покупают? Угу. А вот какое чудо-юдо, смотри. Уникальная авторская работа мастера проекта «Карта сокровищ».
Выполнена из кости мамонта, бронзы и кожи. 90 тысяч стоит, на минуточку. Этот старый морской волк много миль прошел, много морей и океанов, много историй и легенд расскажет тому, кто возьмет его к себе на борт, в команду. И не уснешь потом, насмотришься. Чудо-юдо. Идем вовнутрь, зайдем. Глаза такие пластичные мы сделали. Вообще. О, какие актуальные фигурки. Медики. Ой, зрики, ой, собаки. Помнишь «Жизнь домашних животных»? Да, из да. мультика? Ой, я обожаю фигурки собак. Класс. Passengers on the Это first чисто floor вот of Air Terminal at всякие check-in хантейские. counters number 8, 9 opens check-in of Янтарь, tickets смотри, and какой baggage классный. on flight number 296, operated by UJet on routes of good. Смотри, бубны. With all checked-in passengers for this flight past pre-flight inspection. 4, The gate number is 12, а большой 27. С кожи же. Блин, что она включается? Для Ага. обтяжки бубна требуется только что кожа только что заколотого оленя. Свежак. Потому что она усыхает, обтягивает его потом. Должна принять форму, я так понимаю. Класс. Глазища разбегаются. Ну, всякие, да. Вот. Тапочки из оленей шкуры. Олень. А это Видно оленят. бурки. 7200. Оружие есть. Так, ну что, пойдем к нашим мужчинам. Мамонт, бивень. О, как позиция на бивне мамонта. Сколько стоит, не вижу. Ты выше меня вот этот ценник. 210 тысяч. Ох тышка, шикардос. Не дешевое удовольствие. Ну, это же настоящее, я надеюсь. $24 000 вот. Кисы вот. Ага. Якутия умты, у нас, видимо, кисы. Ну, они разновидности есть, да, обуви. Так, ну что, пойдем? Почитать можно тут даже историю, да? Действительно, да, традиции А- эти сохраняются. Вообще, вот это приятно. О предметах, как применяют, из чего делают. Вот так Югра встречает гостей с инсталляцией и немножко с описанием. Здорово, интересно. Ой, а на потолке карта. Ух ты, я не заметила так. На потолке-то карта. Ноябрьск. Рядышком-то Ноябрьск. Хмао. Ага. Нефтьюганск. На потолке. Так, пойдемте, сейчас багаж отдадите. Ну что, мальчики, отдохнули? Да, идемте. Идемте, идемте. Мы пришли, чтобы багаж зарегистрировать. Че, пап, посидишь тут? Прибывший рейсом номер 295 по маршруту Москва-Внуково. Сургута, не получивший свой багаж, приглашается в зону выдачи багажа. Идите, узнаете там все это. Что там с багажом? У нас один багаж на двоих. Меня закрывают. История. Москва нас ждет. Москва всех вмещает, резиновая. Если бы.
Что там? Еще не просвечивали? Или как, или что? Оформляют пока что. А, ну то есть его и не просвечивают, что ли? А, вот там сейчас будет просвечивать. Хорошо. Не разрешают нам снимать. Супруга. Да, ты аккуратно. Спасибо большое. Сейчас куда проходить? Все, удачного. Все хорошо. Все, забрали ваши рюкзачки? Все хорошо. Все легко. Посадка не сейчас, она только в 17:20 начинается. Ну все нормально, все, проехала, осмотр же там у нее просвечивает, она на экране там и сидит, девушка. Сказала не снимать. Вот, видишь, от багажа. Ага. А второй билет? Все, все хорошо. О, номер рядом. Серьезно? Я онлайн зарегистрировался, у меня был 19Б, 10G, что-то такое. Классно! Обычно там этот за доплату. За доплату обычно, чтобы рядом сидели. А нам бесплатно я доставили. поэтому говорю, что надо на регистрацию приходить в начале, а не им похуй. А там- потом остаются Да, места, как- какие попало. Да. Класс, Все, повезло вам. да. Вам спасибо, что А пораньше нас онлайн, привезли. блин, слышишь, а онлайн хитрожопо они там мне рандомно дали 2 места. Короче, ты снимаешь, да? Да. Снимай. Лайфхак. Не хотите платить за выбор мест, просто приходите к началу регистрации в аэропорт. Все, класс. А это самолет не надо? Это ручной карт. Это же ручной код, да? Это с нами будет. Нам 2 места рядом. До этого онлайн регистрации у меня 19 Обычно, рядом, чтобы или рядом, 50. это за доплату. Нужно, чтобы рядом были места. А нам бесплатно. Посадка до 17:35. Пойдем. Только-только прилетели. Уже 3 недели. Не говори. Что говорить про 3 дня, да? Да. Мы изначально планировали там на несколько дней, потом поняли, что, ну, если есть возможность подольше, лучше подольше. Конечно. Так, где выход на посадку? Подарок? Смотри, какой олень. А куда дальше не пройдете? Ну, туда они не пройдут. Туда нельзя. А, Ну да. Выход на посадку 2-6. Давай, снимчик. Будь мама. Не будь. Я кто тебя назвал. Тетя Матечка. Смотрите друг за дружкой, берегите друг друга. да, там у нас больше никого нет. Да. Смотрим только друг за дружкой. Да, ругайтесь не сильно там. И терпеть надо. Друг дружку терпеть надо. Пойдем. Все. Давайте, все. Все, пока. Пока. Позвоните, Счастливого когда полета вам. Пока, детки. Дай загляну туда. Все, ушли. там вообще сидят. Ну все, наши детки пошли на посадку, на самолет. Погостили 3 недели, очень быстро пролетели. Полетели в свою Москву. 10 лет прошло, как он в институт поступил, говоришь, пролетело 3 недели. Да, вот так, жизнь быстротечна. Дети вырастают и упархивают,
с родительских гнезд. Это жизнь. Так устроена. Так, что нам? Здесь выход? Или вдруг? А вот там? Догнала меня служба безопасности и спросила, есть ли у меня добро на видеосъемку. Я сказала, я сейчас не снимаю, в руке держу. И проканала. Хотя они же нас снимают в аэропорту камеры. Так, кстати, можно снять маску уже на улице. Так, ну машину мы оставили где-то там, потому что на самой территории всего лишь 15 минут без оплаты. Ну, мы пройдемся лишние пару минут, здесь недалеко. Вот, да, проезд фиксирует шлагбаумами по времени заезда-выезда автомобиля. Вот как-то так. А мы машину в лесу поставили. В лесу. Так, пешеходный здесь перейдем? Ну да. Давай здесь. А, мы тут и переходили, да? Да, точно. Вон мест сколько можно было поставить. Ну, кто же знал? Уезжает. Ну да, сейчас не очень много, видать, рейсов, хотя в праздники уже сейчас разъезжаются. Поэтому, ну все, деток мы проводили. Счастливого им полета. И до новых встреч. Будем ждать их в гости, либо к ним летать в гости. Вот так. На улице минус 24 горело над входом в аэропорт. Потеплело. Минус 24 жары. О, какие деревья. Высокие ели, сосны. Кто там? Что там? О, машин тут много. Вон какие сосули намерзают. А? Пойди сколько. Да, сколько накатано. Как люди, кто-то куда-то едет, тут оставляют машину, вот кидают. Так. Ну да. Ой, тут такие деревья прям сказочные. Ну вот, мы недалеко, вон аэропорт, видно елку. Так что вот. Пока-пока.